В этом двухэтажном здании по улице Кистрикская, 7 в Гудауте ежедневно с 10 утра медработники принимают больных коронавирусной инфекцией. Гостевой дом для приема пациентов с COVID-19 открылся еще на прошлой неделе. Количество посетителей пока небольшое. В гостевом доме, оборудованном под дневной стационар, всего 10 комнат. Но пока для лечения коронавирусных больных задействовано только 5 из них. Чтобы ввести препараты внутривенно и поставить капельницы, сюда приходит до 15 человек в день. Пункт приема организован для жителей Гудаутского района, но обратиться в дневной стационар может каждый. Медработники принимают больных строго по направлению врача. С первого дня заболевших коронавирусом обслуживал только один медик, но сегодня здесь посменно дежурят 2 медсестры. По их словам, при необходимости количество медработников в стационаре будет увеличено. Почти 90%, можно сказать, получают капельницы. Есть внутримышечные инъекции утром и вечером тоже получают. Вот. Капельницы прокапали и ушли. Но мы вот после 9 уже здесь. После 9 до которого часа? Ну вот, знаете, вот утром, вечером, если назначение, вот мы ждем вечернее тоже назначение, чтобы сделать. Сусана Джопа около 26 лет проработала медсестрой в хирургическом отделении Гудаутской районной больницы. С начала пандемии в Абхазии не раз бывала в красной зоне. Я была в инфекционной тоже, вот и красная зона была, и в палату заходила, и работала везде. В выходные не получается, потому что люди получают подряд капельницы. Сейчас я не могу сказать, сегодня я прокапала, я завтра выходные не проходить не получается без выходных. Инициатива открытия дневного стационара для больных коронавирусной инфекцией, проходящих лечение на дому, принадлежит главному санитарному врачу Гудаутского района Инге Чанба. В частный стационар пациентов направляют врачи, которые их наблюдают. Мы вынуждены были для того, чтобы сократить поток поступающих в ковид-центр, мы, значит, вот организовали, как вот везде делают, это дневной стационар. Те, которые легкое течение и начинающиеся там средней тяжести, мы организовали этот стационар. Нам в этом, конечно, рядом с нами вообще все работает, и глава администрации, это вот Бодюго Баграт Фазылбевич, заместитель главы ВОСБ Тимур Валикович. Очень большой, мы просто каждый день вот вместе все проблемы эти решаем. Это уже облегчает работу нашего ковид-центра, мы сокращаем число поступающих туда. И вот они работают вот в 2 смены, будут работать с сегодняшнего дня в 2 смены, потому что есть капельницы, которые утром надо прокапать, и вечером в 9 часов. Они посменно будут работать. Идею открыть стационар на базе гостевого дома поддержал глава районной администрации Баграт Боджгуа, а затем и директор гостевого дома Баграт Цишба. Как оказалось, в городе уже функционирует несколько помещений, где граждане получают помощь и имеют возможность находиться на самоизоляции. Большое спасибо хочу сказать ребятам, предпринимателям Гудаутца. Это Гена Кварацхеля, который безвозмездно предоставил свою гостиницу. Это Сичинава Аляс, который дал нам 15 номеров. Это Цишба Баграт, который предоставил для гостиницы. Также большое спасибо хочу сказать Бадри Хакба, который изначально с ковидом, как начался этот ковид, первую помощь, которую оказал изначально, где у нас было расселение врачей. И тихо-тихо к этому доброму добавились другие предприниматели. Всем хочу сказать большое, огромное спасибо. В дневном стационаре для больных COVID-19 пациенты проходят лечение совершенно бесплатно. Однако все лекарства и необходимые медикаменты у них должны быть с собой. Гугу Савардания, Степан Мартиросян, Абхазское телевидение.